Предлагаю сегодня вместе со мной связать игрушку амигуруми, а точнее милого бычка и очаровательную коровку. В зависимости от выбора пряжи рост игрушки будет меняться. Мои игрушки ростом 14 сантиметров. Сегодня мы будем одевать нашего бычка. Свяжем ему вот такие шорты на подтяжках. Вязать я буду из немерсеризованного 100% хлопка флокс в 25 граммах 160 метров. Нам понадобится белая пряжа. У меня это снежинка в 25 граммах 230 метров. Крючок 1,4 мм, ножницы и 2 пуговички. Набираем цепочку из 50 воздушных петель. Обязательно примерим, чтобы совпало с окружностью живота. Соединяем нашу цепочку в кольцо. Обратите внимание, чтобы она не была перекрученной. Соединили в начальную петлю полустолбиком без накида. Вяжем одну петлю подъема и будем вязать по спирали 4 ряда по 50 столбиков без накида в каждом. Я захватываю верхние петли цепочки, получается 2 ниточки, захватываем и внизу остается одна. И так вяжем до конца ряда. Когда заканчиваем ряд, хвостик нити пропускаем внутрь столбиков. Вот таким способом. Второй ряд начинаем с первого столбика без накида предыдущего ряда. Вяжем в него сразу столбик без накида без воздушной петли и вяжем по спирали еще 3 ряда. Провязали 4 ряда столбиками без накида по спирали. Вяжем полустолбик без накида. Пятый ряд начинаем с 2 воздушных петель подъема. Я вяжу 2, так как у меня невысокие столбики с накидом. Вы можете вязать 3 петли подъема. Более подробно о высоких и невысоких столбиках с накидом я рассказываю в 6-м уроке. 5 и 6 ряды вяжем столбиками с накидом по 50 столбиков в каждом ряду. Заканчиваем вязать 6-й ряд, соединяем полустолбиком без накида. Делаем одну воздушную петлю подъема и начинаем вязать ластовицу. Вяжем 8 рядов по 8 столбиков без накида поворотными рядами. В конце каждого ряда не забываем делать одну петлю подъема. В конце 8-го ряда закрепляем нить воздушной петлей и оставляем около метра нити и отрезаем. Отсчитываем с боков по 17 столбиков без накида, ставим маркеры для ластовицы. У нас получилось также 8 столбиков без накида. Присоединяем нить и вяжем так же, как и первую часть ластовицы. Только здесь у нас будет 7 рядов по 8 столбиков без накида. Вяжем также поворотными рядами.
Выворачиваем наше изделие наизнанку и связываем две части ластовицы столбиками без накида. Нить не обрезаем. Вывернули на лицо. Вот такой незаметный шов у нас получился. И продолжаем вязание. Далее вяжем штанину, которая будет состоять из 8 рядов. Первый ряд вяжем данной нитью по кругу. У нас получится 32 столбика без накида. Заканчиваем ряд и соединяем полустолбиком без накида в первый столбик. Закрепляем нить и обрезаем. Вторую штанину вывязываем точно так же, как и первую. Нитью, которую мы оставляли, продолжаем вязать. Делаем одну воздушную петлю и вяжем один ряд данным цветом. Получится также 32 столбика без накида. Соединяем ряд полустолбиком без накида, закрепляем нить воздушной петлей и вытягиваем нить. Сейчас будем вязать нитью белого цвета. Я буду вязать в 2 нити крючком 1,4 мм. Делаем начальную петлю и вяжем по спирали еще 7 рядов, по 32 столбика без накида в каждом. Закончили ряд, закрепили нить и обрезали. Прячем ниточки. Подкатываем нашу штанину, одна сторона готова, вторую штанину вяжем идентично первой. Подкатываем. Шортики готовы. Сейчас оформим верх шортиков
Делаем начальную петлю, свободный конец оставили подлиннее для пришивания пуговицы. Присоединяем нить в том месте, где будет начинаться вязаться подтяжка, и вяжем один ряд столбиками без накида. Довязали ряд, вяжем соединительный столбик и далее вяжем 29 воздушных петель. Между подтяжками спереди будет 11 петель, сзади 4 петли. Проверяем, чтобы цепочка была не перекручена, и присоединяем крест-накрест к шортам. Рабочая нить находится перед крючком. Присоединяем полустолбиком без накида. Далее в каждую петлю вяжем по одному полустолбику с накидом. Связали до конца цепочки и присоединяем к шортам в следующую петлю соединительным столбиком. И далее вяжем полустолбиками без накида до следующей лямки и затем набираем также 29 воздушных петель. Крест-накрест присоединяемся к шортам и вяжем в каждую петлю цепочки полустолбик с накидом. Присоединяем к шортам, оставляем кончик нити подлиннее, чтобы пришить позже пуговицу. Осталось совсем немного. Выбираем подходящие пуговицы. У меня есть в наличии голубые и зеленые. Думаю, остановлюсь на зеленых. И теперь пришиваем пуговицы к шортам. Вот и готовы наши шортики на подтяжках. Надеваем их на бычка. И теперь он у нас нарядный. Обязательно наряжайте свои игрушки. Данные шорты подойдут не только бычку, но и другим вязаным амигуруми. Благодарю всех, кто вяжет по моим мастер-классам. Отмечайте меня в Инстаграм, ставьте пальцы вверх, если вам нравятся мои мастер-классы. Задавайте вопросы, подписывайтесь, я рада каждому. Всем пока! С вами была Аня Эльмарс.